И мы проверим, насколько баскетболисты реально крутые люди. Понеслась. Дальше Яра в качестве нашего подопытного и рефери вам предоставляет эту часть тела. Почему я так и знала? А вот как можно, оказывается, Яра даже не знал. Опа, зарплата. Потому что я не уважаю взрослых. Ребята, всем привет! Меня зовут Паша, это канал Папа Янчика, и мы на шоу «Без слов». Поехали! Сегодня у нас в гостях спортсмены из «Динамо Владивосток». Справа от меня сидит Сергей Метусов. Представься, пожалуйста, кто ты у нас, в какой ты играешь в баскетболе, как там, роли называется, наверное, да? Меня зовут Сергей Метусов, играю за баскетбольный клуб «Динамо Владивосток». Всем привет! Отлично. И, кстати, хотел сразу спросить, есть ли какой-то конкретный там показатель в какой-то из игр, который у тебя прям, ну, топ-1, там, не знаю, больше всего забросил трешек? Да, я специализируюсь вообще, в принципе, на трехочковых. Да? Отлично. И сколько? Больше всех в команде их забил. Слева от меня сидит Алимджан Федюшин. Я центровой баскетбольного клуба «Динамо Владивосток». Всем привет. Можете передать приветы, пожелать какие-то, может быть, извините, херня получилась. Поле чудес. Выносите огурцы, бля. Вопрос к тебе, если какой-то такой конкретный день, матч с командой, с которой вы играли, ты у нас специализируешься, наверное, не на трешках. Ну, я тоже могу, Тоже конечно, можешь, да? трешку дать. Мой дебют, когда я правильно, приехал в этом году в «Динамо Владивосток», в первой же игре, кажется, забил 20 очков. Наверное, это вот лучший показатель был. Отлично, Команде. аплодисменты. Справа от меня находится Яра, сегодня она будет в роли рефери. У нас, конечно, тут баскетболисты, но правило как в футболе. У нас тут есть 3 карточки, желтая, желтая, красная. Яра будет их выдавать, когда ребята Я не будут буду. какие-то... Не буду. Не будешь? Не буду. Она будет их выдавать, Не если буду. ребята будут нарушать Они не правила будут. игры. Я понял, тебя затроило, но ничего страшного. Ты мы тебя- затроишь сейчас, понял? Я понял, хорошо. Это реально опасно. Мы сейчас будем начинать, у нас будет первый раунд. В первом раунде вам нужно будет выбрать одно из слов, которые у меня тут есть в этих вот карточках. Вы вытягиваете карточку и должны друг другу объяснить это слово. Вам нельзя использовать жесты, вам нельзя использовать слова. Если вы что-то нарушите, Яра сразу свистит нам по ушам вот этот вот свисток. Здесь не оглохнем, и мы выполняем наказание, которое для вас подготовил. Это как бы и наказание, и плюс-минус испытание. В общем, скучно не будет. Я вам сейчас одену наушники, чтобы вы не слышали, соответственно, даже в случае чего друг друга. Там будет крутой трек, так что можете там подтанцовывать. Мы решаем, кто первый. Просто камень, ножницы, бумага, кам-3, суефа. Держи. Ты мне будешь объяснять, ты в курсе, да? Вытягивай и не говори ему. Итак, я ему включаю трек. Давай, навали что-нибудь там. 1, 2, 3. Объясняй. Гоп-стоп, небоскреб! Да. Окей, мы угадали первое слово за 15 секунд. Все, одевай, я включаю тебе трек. Вытягивай. 1, 2, 3. Соловей, соловьиная. Сам ты соловьиная. Соловьиная охота. Нельзя говорить, слеживай, рушим. Со, то, до, но, ко, ро, по. Столовая. Я в ахуе. Как так? Что-то было не по плану. Соловей, какой А вот соловей? С, чувствую С первое. Ребят, давайте, чтобы было интереснее, я предложил Сергею еще один раунд сыграть, потому что ему очень понравился наш трек, и, в принципе, ребята очень быстро справляются. Если сейчас будет то же самое, то все, они красавчики, и мы едем дальше на второй раунд. Держи. 1, 2, 3. Отток. Что это такое? Отдых. Отток, что? Потолок. От. Он. Чего я просто так? 4, От. 3, 2, 1. Время кончилось. Тяжелое слово. Хот-дог. Теперь мы можем перейти к небольшому испытанию, так как у нас Сергей не объяснил. Да, мы сейчас подготовили очень интересное испытание. Итак, перемещаемся в другую картинку. Унитаз помой. Смотри, Сергей, сейчас будет то самое наказание испытания. Не просто бросок в трешку, но с небольшими, так сказать, корректировочками. Да, пожалуйста, нам можно... У вас ключ же есть, да? Да, у нас ключи есть. Тебе же не очень удобно это одеть. Нормально все? Сейчас тебе нужно будет попасть. 3 попытки. И мы проверим, насколько баскетболисты реально крутые люди. Понеслась. Да. Итак, попытка номер 2. Извиняюсь, я вижу, что ты не попадаешь, поэтому... Ей!
Итак, это был Сергей Метусов, полузащитник. Атакующий. Еще раз. Это был вратарь. Такое, ребята, можете увидеть только на шоу «Без слов». Сергей Метусов, защитник «Динамо Владивосток», одолел трешку чистую, мое кольцо. Приходите, испытаем вас тоже. Итак, ребят, мы переходим ко второму раунду. Смотрите, во втором раунде у нас есть 3 коробочки, в которых есть 3 части тела, грубо говоря. Рука, нога и спина. Вы вытаскиваете наугад какую-то, да, из коробочек. Дальше Яра, в качестве нашего подопытного и рефери, вам предоставляет эту часть тела, на которой мы рисуем. Внимание, что? Это выражение. Оно может быть абсурдное, вы должны нарисовать рисунок. А другой участник должен отгадать, что это, за минуту. Если вы, опять же, не справляетесь с этим заданием, вас преследует какое-то наказание или испытание. В этот раз я начну. Так, что же у нас там? Нога. Нога. Отлично. Почему я так и знала, что это будет?